Дина – викладач університету Михайла Остроградського. Ну і просто дуже хороший чоловік, мой давній друг, якого я б очень хотіла підстріч. Рома Бублик. Мої вітання всім, відкриємо маленьку таємницю, чому Юля хоче мене постригти. Вона комплексує з приводу, що в мене коси довші ніж її. Тож хочу зачитати вам невеличкий прозовий твір, казочку, тому настройтесь на. фантазии и уяву. Мерцание пуговок на желтом кафтане было предвестником скорого всхода солнца. Йомень, Йомень, давай быстрее, а то не успеем к первым лучам солнца. Ну погоди, ты думаешь так просто крутить моими маленькими ручонками эту махину? Или ты хочешь, чтобы все вышло, как в прошлый раз? Тебе напомнить? Не надо. Тридик опустил свои виноватые глаза. А я напомню, мы всю ночь провозились над тем, чтобы подпортить хозяину его цветную коробку, но ты взял и засунул свои два пальца в эти две дырки. И теперь мой хвост подожжен. Ты видел, меня, какой у меня хвост? Да, извини, я ненарочно. Нарочно, ненарочно, но лучше не мешай мне, а стой на страже. А то, смотри, нелегкое принесет конгунктов. Тогда и твой хвост пострадает тоже. Два маленьких существа топтались возле кухонного комбайна. Один ходил взад-вперед и тщательно высматривал в ночной темной комнате присутствие кого-то чужого. Второй же, будучи по профессии техником, копошился внутри механизма. Когда-то давно их пра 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 дедушек и пра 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 бабушек люди называли гремлинами. Сами они себя называли верлями. Эти маленькие существа очень не любили технический прогресс. Все, что порождается умом человеческим, было следствием лени, а не желанием что-то там улучшить. А верли был народ трудолюбивый, и они не любили, когда в их владениях что-то начинало жужжать, дребезжать, бить током и тому подобное. Каждую ночь они делали вылазки. Несколько групп верили на дом. Каждая отвечала за свой сектор. Но были у них и природные враги. Любители всяких штучек, финдиклюшек, того, что жужжит, вертится, питается от розетки и делает людей ленивыми. Это были конгункты. В их жилеточках всегда находилось место для шестеренок от наручных часов, маленьких пружинок и иного рода запасных частей. А на спинных рюкзаках всегда хранились разные причудливые агрегаты. Как-то сварочный аппарат из остатков бенгальского огня. Они были худощавы и немногим выше по росту, в отличие от низеньких на толстобрюхих верлей. И выходили они из своих тайных комнат ближе к утру. Ровно за пару часов до первых лучей солнца. Для того, чтобы починить то, что испортили гремлины. Вот так и проходил день за днем. А вернее сказать, ночь за ночью. Одни ломали, другие чинили. Если вы сегодня с утра вместо горячих тостов кушаете холодный хлеб, а горячо ожидаемая утренняя телепередача так и не включилась на экранах ваших телевизоров, знайте, этой ночью верли были проворнее успели сломать больше вещей, нежели починили конгункты. Спасибо.